1 ноября визит. 1 ноября на 10 часов. Ну, опять спросив. А, всегда спрашиваю у меня, как у меня аппетит. Не повышен ли у меня аппетит? Не повышен. Вообще, говорит, я хороший пациент. Без проблем. Нету ли, ли, у меня приливов и отливов. Понял и прошу я ничего она немає. Ну, значит, ничего не меняем, все это. Продолжаем дальше. Говорит, через три месяца. Ну, хорошо. Все, доктор очень хороший. Мне он тоже нравится. А, еще это, это, это ж в этом, ну, в регистратуре, она сербка. А я в таком платьечке, она говорит, ты такая сегодня красивая. Не, она говорит, я хотела сказать, ты красна". Говорит, ты как а, будет красиво? Я говорю, красиво. Она говорит, красная это помада. Она красная помада. красная это красна помада красная. Она говорит, а да, а как по-украински красная? Я говорю, червона. Она говорит, ой, а ну, по-сербски тоже как-то червоні, вот так, ну таке схоже слово, вона каже український і ну, сербський, вони схожі, ну так, да, кажу, вони схожі, каже, з русским це різні взагалі язики. Поэтому мы понимаем европейцев. Украинцы понимают краще европейцев. Да, такая с красной помадой красивая. Очень хорошая девочка. Чтось старець геть не хочет тікать, да? Она приближается. Я видно і тікаю. Она, блин, ближче и ближче. Я тікаю, вона ближче. Хотела в пятен не избавиться. Не, ну вони хотя бы стали не такие... черный а тут то вообще рыженькие стали очень медленно но по крайней мере ну медленно но, но и д за результаты д сейчас поедем и пожрем заведение Стивен предложив поехать в как блюберри бы Хилл, я знала я бы своей терамису ела дома я бы тирамису выпила. Не повышен ли у вас аппетит? Не, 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 не. Не, у меня уже взвешивают каждый месяц. Ну, теперь получается, что каждые три месяца. Я так думаю, мы теперь будем так все время, каждые три месяца встречаться. Он уже взвешивает меня, эти, блин, все показатели, там, давление, вся фигня. Temperature. Temperature. Такое сложное слово, мне сказать его. Короче, едем, я буду есть, Стивен, Френч тост Да Да. Я буду есть френч тост Блю Берри Хилл надо есть френч тост Френч тост for my beautiful wife Да yeah. For my beautiful Он как бы мог, чтобы я ела Бесперерывно все сутки Он бы дивился, полюбовал бы себя на Этот просто висит. Тут ветра.